Вот о Николае Петровиче Храпове разные мнения ходят в братстве и по забратствам, и споры даже идут. Кто-то говорит, что его вывели из Совета Церквей перед смертью, кто-то говорит, что его не вывели. И у меня был этот вопрос, и однажды я у Ивана Яковлевича спросил: Иван Яковлевич, поясните, почему вот ни о ком больше споров нету? О Дубовом нету споров, и об Батурине нету споров, а только о Храпове. И он мне объяснил, его с Совета Церквей не выводили. Ну а почему этот спор произошел? Ну, был момент его недопонимания с Геннадием Константиновичем. Но Геннадий Константинович был тогда на нелегальном положении, и у них как бы негласный такой порядок был. Вопросы обсуждаются. Геннадий Константинович на совещаниях не был, потому что он был в глубоком подполье. 20 лет его не могли ни КГБ, ни какие-то спецслужбы найти. Но все совещание записывалось на кассету. Перевозили Геннадию Константиновичу, и он, прослушивая, подтверждал те или иные решения. И если он с каким-то решением не согласен, то это решение в силу не входило. Он тогда писал встречную кассету, объяснял, почему он не согласен, и на следующем совещании Совет Церкви пересматривал. То есть он активно принимал участие во всех совещаниях, но не очно, через кассету. И когда вот это у Николая Петровича с Геннадием Константиновичем произошло недопонимание, и Николай Петрович высказал, может быть, в грубоватой форме, вообще Николай Петрович был грубоватый человек. Очень открытый, искренний. И можно понять, 29 лет в зоне отбыл. Это многолетний узник. И он грубоват был. И возможно, что в грубой форме он что-то высказал Геннадию Константиновичу. И братья Совета Церквей возревновали и вывели его с Совета Церквей. А Геннадий Константинович не одобрил это, и это решение в силу не вошло. Он сказал, что ни в коем случае не надо. Произошло недопонимание, но с кем не бывает. Это страдалец, это брат, служитель. И Геннадий Константинович его вывод не одобрил. И он-то знал, что о нем такое решение есть. И послали сестру, которая должна была ему сообщить о решении Геннадия Константиновича, что он не одобрил, и это решение в силу не вступило. И когда сестра приехала ему сообщить, она уже узнала, что его вчера арестовали. И она ему не сообщила. То есть он до смерти, а умер же он в зоне, об этом вы тоже знаете, да? Он не освободился. Но возможно, что через жену сообщили потом, что его не вывели. Вот этого детали я не знаю. Но его вывод, который озвучили, он в силу не вошел. И поэтому абсолютно справедливо мы заявляем, что Николая Петровича с Совета Церквей не выводили.